душе притихшая, словно мышка. Зима крадется, будто кошка. Ты прячешь в теплые подмышки свои зябшие ладошки. А у него душа вонючка, что и до нежности елейной он дотянет до получки и там согреется портвейном. И вы растите с ним сынишку, а может, балуете дочку. Ее душа, как коротышка, или скорее даже точка. Она похожа на старуху, когда глядишь из самолета, или на маленькую муху, а может быть, еще на что-то. Вот у плиты воркует мышка и пьет вино свое вонючка. И на обоих коротышка рисует бяку авторучкой. Так день за днем одно и то же, вино, плита на стенах пятна. О боже, как вы не похожи, как вы живете непонятно. Я гляжу на вас в окошко, я волнуюсь, как очкарик. Ни коротышка и ни кошка, подбитый уличный фонарик. Моя душа от вечной стужи ушла, как говорится, в пятки, чтобы летом вылезти наружу смешной волнушкой на грядке.